Прощай, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Верь». Всем привет! Как вы уже догадались, сегодня мы разберем песню «Стук» группы «Кино». Значит, играется она сложным цоевским боем. И я его уже разбирал, ссылка на урок будет под видео. А сейчас мы посмотрим вступление. Значит, чтобы вам его лучше понять, давайте поиграем его для начала не этим боем, а просто вниз-вверх, ну, чтобы почувствовать ритмику. Поиграйте так, ну, чтобы понять, где там менять аккорды. Ну, в общем и целом, то есть смотрите, что происходит. Этот бой мы играем целый, от этого мы играем, на этом аккорде играем половину. Это же у нас. Блять, я даже хуй знает, как это объяснить. В общем, еще раз послушайте медленно. Аккорды следующие: Е, М, Ж, Ф, диез, Ж, С, Б, Ж, Ф диез. Вот так. И после того, когда у вас получится играть вот так вот, просто вниз-вверх, тогда уже попробуйте вот этим боем то же самое. Ну, такие дела. Хер знает, как это объяснить по-другому. Я, честно говоря, даже не знаю. Ну, попробуйте, может быть, получится. И вообще, послушайте раз 150 оригинал, и это очень здорово поможет. Спасибо за внимание. Если понравилось, палец вверх, и увидимся. Пока.